Всем привет Короче, сегодня в планах Что у нас, просто погулять с Ультралайтом По речке Выехал на городский пляж Не знаю, в надеждах В принципе, погонять Возможно, окушка Есть еще одна Альтернатива Что можно попробовать Если с окушком будет все Дуже печально, тогда Попробуем Второй вариант развития событий. Вот так. Начинаю с полтора грамма. ларва 2 дюйма. Сейчас попробуем кота на пляже купим. Он уже кушок я бачу, да, он наверху плавает. Сейчас мы ему попробуем под нос сразу втулить. не захочет. да кушок такой мелкий, ну поднимемся сейчас. Монтажик. На кушочек толще воды плавает попробуем заинтересовать активной проводкой заинтересовался но брать не хочет думаю, с одной подборы какая-то инвялость через что, что не интересуется, не знаю, может, видно потому не дает. А брать не хочет Брать не хочешь, что ему не нравится. Угу. Плохо. В общем, ладно. Пока пробую ковырять что-то. Если что-то будет интересное, включусь. Короче, что я хочу сказать, друзья. Окунь есть. что-то не хочет брать на силикон. Будем его на лабиринтах мелкими. Нет тоже боится отхода, не хочет брать. Он прямо с под ногами на пражу крутится мелкий окунь. Но брать он ничего там ничего не хочет. что даже не интересуется. Не вляку. Интересно, ладно. Ладно, сейчас попробуем зафигачить танточку обнос. Если там почти не захочется, то есть, значит мы ему тогда предложим опарышу. Везем с собой сегодня папла попера. Попробуем позвать на попера. Вот он ходит прямо вот под божьим Вот так ему грамм. Грамм танта. Хороший окунь, что здесь шел прям под ногу. А что-то морозится. Причем жестко. Ну все, мы уже возим сейчас одна. Не. Иди да подывайся и уходе. Не могу, мне кого-то брать. Странно, но факт. Непонятно, что так. Не хочется. Не с одного из экран. ладно. В общем, сейчас ложусь попла Надеемся, что будет на него. Так, ребят, для тех, кто не знает, что такое поплавок перца. Такой вот маленький поплавочек, который до основного шнура, либо леска. И да, вот такой вот поводок с вот Просто без, без русского, без ничего. С крючочком. И все, такая замысловатая снасть. Сюда мы сейчас заехал по пути, взял опарыша. Вот опарыш такой полудохлый, ну, да? так и есть. Прицепляем опарыша. Пока сладненько. Будем пробовать сама ловить рыбку. Что самое интересное, на нем клюет как и хищный, так и, как и хищный, так и мирная рыбка. А там он ну, окунь плавал, мы его сейчас под носа закинем. Подивимся, он уже что-то кто то, что -то Это явно не окунь. Это мелкий, Иногда побулькаем. Отправляем рыбку. Говорит, под ногами плавала платочка. Вот тут прям. Попробуем кота пимать. Все конечно,

Там он выходит, гоня, но ну, брать такое, тыкне, интересуется, а глотать не хочет. Ну вчера прямо тут гуляла, богат. Да. Я так и на платву mm. сюда подходил, тоже думаю, что -то интересно. Давай. Mm. Да. Ну сейчас мы можем. Закинем <laughs> под нос. Попробуем. Если хороша, то... Тем более Сейчас попробуем. Что тут? Посеках Так, надо это, наверное, друзья платят, да? Ну, черно-клюда сходится. Надо идти на другую сторону налички на пробовать. Да, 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 да. Краснопора нет на факт. Так, ладно. Пойдем-то с вами прогуляемся. Попробуем до Так, Такая вот у нас тут красота. Мост. Мост. Рыбка. Рыбка я не бачу. Рыбка я с моста не бачу. Ладно, пошли дальше. Надо найти рыбу визуально хотя бы. Хотя бы визуально. Сейчас пойду по пройдусь. Если что-то найду, будем ловить. Так, рыба есть пора. Поплечка. Все-таки вымучалась она. <с> <с> Поплопоптика. Вот такая вот. Ой. Такая вот платочка. Не крупно но есть. Ну, а парик парика бахнула. Так, мы сейчас аккуратненько шопнем. Просто будем пробовать и все. Рада их развлекал. Они все и вплавают.

Мелякав я її. Це не красно перозарт несу. Вискаку я вистачаю сразу. Єх ты, сошла. Сошла. Така от вже незамисловата ловля. Поэтому, возможно, ну, друзья, есть еще то походу, сибель. Ага, отпал. Да. Был сибелечек. Сцепилась. Был сибелечек, как и я отпал. Не на него я, конечно, этим рассчитывал. Сейчас бы что-то поинтереснее. ли я Сосибель. Когда стадо краснопора, оно интересное. Азартных клюе хватает. Такой интересный. это такая вот смыка за краем. Специально вишаю стараюсь по два пары, чтобы наживка была крупнее чтобы как-то более крупная рыба, чтобы все не мог ее глотнуть. Но себель такая тварина, <laughs> мягко кажучи, что хватает, усы глотая, как бы крючочек такой крупноватый. есть конечно, с собой помельче, но не хочется себе Нафиг не нужно. Вот ты красноперку. краснотерку либо ну, такая, залет. Ну, тоже. В принципе, все, что кроме красноперка, это все не ну, целевая рыба, конечно, но не совсем. Хотелось бы что-то интереснее так что перемещаюсь шукаю так, друзья ну наконец-то я дождался усатого полосатого И в итоге был он пойманный на двухдюймовую дюймовую копию джавастика в масле. С джигригом красненьким таким два с половиной граммчика вот матросел мелкой ну уже хоть что-то Надо там так и не бушует на перекате тут сейчас мы попробуем еще окуня поймать если не получится еще с окуня мы сейчас этот замастерим оберу чуть ли туда поднуться а вдруг вдруг нас ну, что-то получится с этого рая она перекатилась под до глубины 15 сантиметров 20 и окунь сидит мелкий тут под ногами прям. я что прошлепал я уже не знаю наверное, это около километра Ух ты долбы есть тут окунь когда просто ловлю багато, ловлю совсем там потому реализация очень так себе. Надо давать, чтобы заедал. Окунь не крупный. Сыт прям под баран. Ну, не хочет больше. Давайте чуть дальше. Уже надеюсь, шел трошка так вот Принц. и здесь шел все не на шутку Не хочет, что -то. Что -то, видишь? Не хочет что-то. Что-то больше не хочет. ты искать. Ну что, мы сейчас дальше. Мы уже с припечком тусуется, мы сейчас чуть дальше пройдемся. Может, мы его нашли? <с borne> Потому что я прошу, по пляжам есть, но он брать не хочет. Он бачит, он ушли тут, возможно, получится что-то. Так, ладно. Буду пробовать дальше. Так, друзья, есть еще один очередной. Блин, стоять под, под, ногами. Прям не хотят с на русле, не достоят. Прям тупо под ногами. Ну, дружище, я надеюсь, ты до дома доберешься. Нет, я туда не полезу. Да, прям мысль. под ног ловлю стою сам с открытым ртом ловлю короче <laughs> выглядаю да они тут тусуется Mm, like mm, только телефон включаю, все, сразу не хочет uh -huh. даже выхода у него. Добойца на нет. Шел Сюда одно выдерну. Называется до свидания. Ладно, шукаем дальше. Ай, -мо. Не знаю, выдно или нет. Как Бачите. Наставить или открытый крючок. Вот долбят. Вода кусают. Здрасте. Не да не. не то да на окуня. А, угу. нау... а -а -а. Получается вот. Вот, друзья, знаменитые измейвские круче и вот она во всей красе это его подножие пытаюсь тут поймать что нибудь кого нибудь что то не фонтан скажи, я прямо сейчас еще, еще трошки пошаюсь попробую, что получится ветер сильный дует тут просто что за дерево чуть чуть ну хоть как то боль а так конечно печаль ну и что за первый раз это так сказать разведка ну что будем пробовать все трошки времени есть походу чуть-чуть и буду топать до дома Где наша тыка? Это Брать не хочет. Где ты как хорошо? Ну, блин, честно сечется? Ну, потому что ему... Что ему не так? Две похилки. называется. Мороз, солнца включаю, страшно. Не знаю, что так. Не пойму. И так на каждой точке почти. Нашел. Одна-две поклевка. Все. Не словается как-то. Ну почему к такой мелкий даже. Может из-за цього еще не сильно хочет. Значит, и все. Он Я его бачу. Ой. Не ходы гоняются, а брать. Теперь интерес быстро уже и все. Ладно. В общем, друзьяка. Последняя точка на сегодня. Пытаюсь и и ловить, но ну, уже в облерочек на головле поставил. Перекатик такой. Я бачу, яку то активность. Я уверен, конечно, что головаль был. Ну, что-то такое. Уже времени полдвенадцатого. Как бы пора домой. Жара поднялась люто. Так что сейчас пару-тройку забросил буду идти до дома до машины и до, до домой так что вот такие вот летний ультралайт на речке называется пойди на ковыряй кстати он что-то выход был какой-то сейчас попробуем бухнуть под нос что-то есть но я уверен что что-то именно видно я думал, что это, скорее всего, не головля. Ну, бог его знал, надо проверять. Я, конечно, сяди вся так, не для головля, в светлой футболке. И тут, как белотряпка на виду. Ну, подивимся. Так Что Сейчас еще 10-15 минуточек и буду собираться топать. Потому что уже все. Рыбалка. Ну, як ну, не фонтан, конечно. Наковыряв, я пару окушков, там платвичку пимал. Странно не знаю, где краснопор. Нема краснопоранили. Вообще, его даже не видно на показ. То есть я прошусь так пандером подивился в очках. Нема. Тупо нема красну Не знаю. Раньше так ходиш, його куча. А сейчас нема. Я не знаю, що Як що з що, що, ним, де він. Но ну, його нема. Печаль, печаль. А с можна було было Тут Уже була більш цікава рибалка, Ну, як є, Так що... Всем папа и до скорой встречи.